В последнее время некоторые регионы Китая пришла жара, но негарный летний дур во многих уголках Хэлунцзяна привлекает множество туристов, желающих спастись от жары и насладиться прохладой. В живописном месте реки Хайланг, расположенной в районе Синьан уезда Хайлин города Мутанцзян, прохладная река Хайланг привлекает множество туристов, которые стремятся спастись от жары. Я чувствую себя очень хорошо, плещусь в воде, наслаждаюсь прохладой. В этом году в уезде Тахэ округа Тахэ-Ганлин с его красивыми горами и чистыми водами также начался туристический бик, а национальный водно-оборотный барк Гуцзигу встречал туристов с юга, которые приезжали на трейлерах из Тарька. Небо голубое, вода прозрачная, много больших деревьев. Стеклянная дорога, расположенная в национальном лесном парке Дзединшан города Тунцзян, также стала популярным местом посещения для туристов из других городов. Река протекает высоко на большом протяжении в окружении зеленых лесов. С нее доносится приятный ветерок. Местные народные песни и танцы, культура лебедьих шкур и другие виды культуры нанайцев также популярны среди туристов. Сейчас в Шандуне очень жарко. В парке Дзединшан Тунцзяна мы дышим чистым воздухом и наслаждаемся прохладой. В частности, культура нанайцев тоже очень интересна. Она имеет долгую историю, так что я собираюсь приехать сюда в следующий раз. В городе Дели Марова Хигана с его горами и реками прекрасный пейзаж и благоприятный климат привлекают множество туристов из разных регионов Китая насладиться местными пейзажем и прохладой. Спускаясь по реке Икими, туристы могут не только получить удовольствие от рафтинга, но и насладиться по пути красивыми пейзажами. Я впервые попала на этот рафтинг, и мне он показался очень интересным. Воздух здесь хороший, вода хороша, а местные жители гостеприимные и добрые. Прогулки по уезду Хэндаохэ за городом Хайлин, экзотический стиль столетнего города и приятная погода вызывают у туристов чувство приятной расслабленности. Очень прохладно, даже не хочется покидать это место, как будто нахожусь за границей. Здесь красивее, чем за границей.